Ребята, и это снова мы, мама Оксана и дорогой наш Дима. Дима, нам очень нравится вас учить английскому языку. И сегодня новые словечки. Дима, какие же слова мы будем сегодня учить? Umbrella. Umbrella. What does it mean, umbrella? Что это значит, Дима? Это значит зонтик. Зонтик, нетрудно догадаться. Umbrella. А давайте скажем вместе, Дим, с ребятами. Umbrella. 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 Зонтик. Do you have umbrella? Do you have umbrella? Ребята, если у вас есть зонтик, то говорите yes. А если у вас нет зонтика, то пальчики вниз и говорим no. Посмотрите, какого же цвета ваш зонтик. Дима, what color is your umbrella? Yellow. It is yellow, right? Umbrella. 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 Повторяйте вместе с нами. Umbrella. Umbrella – это зонтик. Дождик. Rain. Ребят, ну на этом все. Учите английский язык, он очень веселый. Учите вместе с нами, с Димой и с мамой Оксаной. Ребята, не забудьте подписаться на наш канал. Bye, kids! Bye-bye! Again another day, mommy wants to play. Rain, rain, go away. Ребята, а вот дождь это rain. Дождь – это rain, запомни. Umbrella. Umbrella.